Мой отец воевал отец воевал вот если бы он он живой сейчас нет конечно давно умер а вот если бы он сейчас на тебя посмотрел что бы он сказал а он бы сказал что молодец нет И... он бы сказал что И... ты предатель ты предал свою родину ты пришел на сторону врага вот послушай как тебя зовут да какая тебе разница? Ну, вот как тебе обращаться? Ты все равно меня предателем называешь. Какая тебе разница? Предатель. Вот послушай. Вот если бы ты еще правду говорил, как оно было на самом деле. Вот не врал бы. Вот так. Как было бы, так и говорил бы правду. Ну ты же врешь. Почему врешь? Что именно все прекрасно знают, что творилось в Мариуполе. Все прекрасно знают, кто обстреливал Мариуполь. Все прекрасно знают, кто уничтожал Мариуполь. Руслан, все прекрасно знают, у меня кто виноват. вопрос такого mm -hmm. порядка, подожди, ты, я смотрю, грамотный человек, который знает mm -hmm. все, что происходило в Мариуполе. Конечно, конечно, что потому что, что, что я апреле. с десятками что людей было общался что было с -го Мариуполем. Зайди ко мне, зайди ко мне на канал, вот на канал и посмотри, у меня есть э, люди, которые Прямо без маски, живущие за границей, жители Мариуполя. Было в апреле 2014 -го года. По, по поводу апреля 2014 -го года. Очень прекрасно. Я видел разбор этого видео, где якобы, якобы, да, значит, толпа, там на толпу, на толпу военные напали. Там отлично было видно, вот есть такая замечательная youtube канал, называется ОМТВ. И они еще тогда, в 2014 году, они полностью по кусочкам, по кадрам разобрали эти видео. Там отлично видно, как из толпы некоторое количество людей имело в руках огнестрельное оружие, да, и стреляли в сторону военных, да. ты, я помню, я понял про какой-то случай рассказываешь. Отлично видно, спереди стояли люди действительно мирные, а те хитренькие сзади из Макарова лупили по военным. И, соответственно, соответственно, что ответный огонь шел, да, было немало. Военных? Да. Где они лечились и где они попали? В, госпитале, в госпитале военном, госпитале лечились. Ну, я а тебе нет. серьезно, я тебе говорю серьезно, послушай я, послушай, я тоже так само, как ты в 2014 году, понятия не имел, что происходит. И поэтому долгое время, значит, смотрел там, еще одни показывают, другие, и хотел разобраться. Но так как ОМТВ, Спасибо МТВ, ОМТВ, что вы сделали разбор вот этого происходящего в Мариуполе. По кадрам. Стоп-кадр. Все. Выхватывает пистолет. Стрелять. Все. Вопросов нет. Ну, просто, знаешь, вот... Вот, а почему я ты... Послушай. А, буду, а почему, буду, ты, почему да. ты в 2014 год вернулся? Почему ты не говоришь? Да, действительно, я, по, я помню даже, вот, когда были... У вас же было голосование в 2014 году. Я помню, значит, что... Количество вот этих э, участков голосования снизили в 7 раз для того, чтобы показать, какое количество людей пришло их туда. Сделали их сделали по одному участку на каждый район города. Правильно, а сколько Один... районов города было? Четыре. Четыре участка на весь Мариуполь. А сколько раньше было? Раньше было, ну, по-моему, более ста. О, тем более, получается, что это один к 25. И поэтому создалось а, такое... Кто организовывал вот это голосование, и кто мог снизить, а кто мог а, увеличить? А кто организовал голосование? Запрет... Местные коллаборанты, которые Запрет... принимали проведение, участие в этом. Проведение голосований на тех участках, которые были а, всегда в школах, в разных а, таких а, учреждениях, их запретили, школам категорически запретили. И директором под э, страхом того, что будете уволены. Поэтому школы не одна. Школа правильно, школа правильно. Одна. Потому что это было незаконно. Это был незаконный референдум. Так, в таком случае, кто же организовывал показатели? Коллаборанты. Коллаборанты вот То эти. То есть коллаборанты запретили. Нет, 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 коллаборанты организовали. Вот там, вот там, где вы себе могли, вы вот эти четыре участка и проводили вот эти мнимые выборы. Сколько Потому человек, это сколько это человек проголосовало? В администрации, в администрации. Сколько человек проголосовало? Я не знаю точно. Мы всегда можно узнать. Ну вот, вот и все. А, у тебя есть такая, так сказать, возможность. У меня физическое... есть возможность. Я прекрасно знаю, что да, да действительно, да. в Мариуполе были люди, которые хотели в Россию, но это было меньшинство. Да не меньшинство. Да меньшинство. Потому что если исходить а... из той очереди, которую люди занимали с утра и стояли... Потому вечера, что было четыре участка. На Правильно. весь, на 500-тысячный город 4 участка. 450 город был, ну, да, даже не 450 уже поменьше было к тому времени. Ну 450. вот, ты сам ответил То, на свой говоря, вопрос. Это, э, Полумиллионный город, детей, 4 участка. Детей это до 18 лет, которые не голосуют, это во-первых. Отбросить нужно Это четвертую часть. Значит, уже 300 тысяч берем. Это во-первых. Во-вторых, э, берем э, аморфную часть это одна треть, которая никогда никуда не ходила голосовать еще с советских времен. То есть 100 тысяч, 100 тысяч, ну берем 150 даже, грубо говоря, 150 тысяч, которые могли проголосовать. А теперь меня интересует следующее. Какие 150 тысяч? Что ты сколько считаешь? Сколько человек проголосовало против и сколько человек... Четыре участка, продавали? ты сказал. Четыре участка. Сколько 4 пропуск... пропускная возможность участка сколько в час? Мы голосовали на улице... Стояли, сколько? Пусть на... 100 человек в час, да? Ну, хорошо, 100 ну, человек. Ну, да, да, давай. 12, 12 часов 1200. Четыре 12, 12, участка 5000. Что тебе еще 12, нужно? 12 часов голосовали. Так, вот. правильно 100. считаем. 12 часов на 100, на, на 100. Сколько получается? 1200 4 400. участка, 4800. Проголосовало 5000 человек в Мариуполе. 4800 и 5000. 200 человек разница. Ну, я тебе накинул еще 200. Радуйся. То есть, получается, 5000 человек в Мариуполе решали за полумиллионный город. Я правильно понимаю? Ну, так позволь, если какие-то 100 тысяч проголосовали за всю Украину на Майдане. Нет, голосовали, послушай, голосовали потом в мае месяце. Где? Где? На выборах президента. И, и львиная доля вот это, людей, это послушай. Это под дулами автоматов. И я отлично где, знаю, где, где, прожили, где, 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 в каком городе это было? В каком городе Украины голосовали по под дулами автоматов, входит, скажи мне? Ребята с автоматами, Назови и мне. спокойным образом вы, э, забирали эту урну и уходили. С Скажи этого. мне, в каком городе это было? В каком? Это в Мариуполе было. Президентские, Мариуполе, президентские это... выборы были в Мариуполе? Президентские выборы были. были. Ну так, учитывая, что происходило за два месяца до этого, конечно, там должны были быть конечно, военные люди. Конечно, конечно. Ты расскажи лучше, как ты голосовал потом, уже сейчас, в этом году, за, Путина. Да. Результаты Я референдума... Фильм про, разведчиков, да? О, про разведчиков фильм посмотри. Ну, ты же мешаешь мне сказать. А, кто твой любимый разведчик? Кузнецов? Или Штерлиц? Алиса, результаты голосов... Евгений Евгеньевич Кузнецов. Бандера. Давай, давай, давай еще раз. Степан Бандера. Степан Бандера, герой Украины. Степан Бандера. В интернете есть много сайтов с информацией на эту тему. Вот что нашлось в поиске Яндекса. ру.википедия.орг. В Мариуполе жители голосовали по спискам и получали бюллетени согласно школе, где голосовали во время обычных выборов. Условия формирования избирательных комиссий и проведения подсчета голосов неизвестны. Точно. Олеся Степан Бандера. В Донецкой и Луганской областях Украины состоялись референдумы о статусе регионов. На референдумах двух областей... Да что ты ищешь? Мы сейчас... При... Президентские выборы. ...надерживаете вы акт о государственной самостоятельности... А зачем, зачем мне президентские выборы? Ну, а какие Я ты выборы ищешь? ...результаты До... референдума... По этому А ну, а слушай, а у меня есть тебе просьба. Вот а, это, это Яндекс, да? Да, это Яндекс. А ну попроси Степан Бандера. Мне интересно, что он скажет? Я не хочу слышать матерные выражения. Нет, нет, давай, давай, чисто, ради эксперимента. Я, я никогда не видел, чтобы на Яндексе набирал Степан Бандера. Ну, набери. Давай я послушаю. давай, серед Степан Бандера. Ну, давай. Сейчас. Ну, просто Степан Бандера, и все. Только голосовым, голосовым. Алиса. Кто такой Степан Бандера? Украинский политический деятель, лидер и организатор украинского националистического движения на западной Украине. Родился в семье греко-католического священника. Все? Нормально, все, нормально. А что ты хотел Националистическое, не фашист, не нацист, как вы его называете. Что, же... что ты хотел от нее услышать? Его на нацистом никто не называет. Националистом, да. Ну так национализм, разве это плохо? Движение. Ну ты сейчас где? В Мариуполе находишься? Да. Ты где-то работаешь, для это пенсии? Нет, я на пенсии уже отдыхаю. А кем ты работал раньше? Ну, это моя личная информация. Зачем? Ну хотя бы специальность там, я же не говорю, где я что. Я работал в черной металлургии. А, ты металлург? Ты на этом э, заводе вашем, как он назывался, Азовстали? Я работал практически на всех заводах, которые есть в Мариуполе. На Азовстале работал? И на Азовстале работал, и на Ильича работал, и на Тяжмаши, и а -а -а. на заводе металлоконструкции работал. А, -а, -а. а есть Я сейчас Ильича на... завод? Ну, сейчас там э, три цеха работают. А, а сколько было цехов? Цеха идут э, в состоянии значит, проверки, проверки. Э, состояние что требуется для ремонта какие какое оборудование заменить какое восстановить так ну, было так сколько раз, цехов сколько цехов было там цехов Ой, очень много начиная а -а от а доменного цеха и качая ширпотребовский а что ширпотребов. а случилось что только три осталось ты знаешь э Наверное, дождем залило. Крыша прохудилась, они перестали пока работать. Вот тебе не стыдно, вот ты же проработал там. И так. Ты не хочешь правду сказать, да? Вот я знаю, что там. Я тебе отвечать на глупые вопросы только глупыми ответами. Так что случилось? Не можешь сказать? Ну, руководство, насморк сейчас. Вот вы Видите, ребята, да? Видите? Металлург, потомственный металлург. Может, не хочешь признать, что случилось? А как ты живешь с теми людьми, которые бомбил твой город? Вот это не пойму. Вот как ты с ними живешь? Ты знаешь, с теми людьми, которые бомбили наш город, уже разобрались. И они, кто сидит, кто уже сроки получил. Ты что, уже посадили этих русских, которые бомбили? Вот с Ильича что случилось? Кто разбомбил этот завод, Ильича вот этот? Завод, Ильича, завод Ильича разбомбили э, Во время, э, когда в mm -hmm. Морпехе там оказывали сопротивление. Так, а кто бомбил? Там, бомбил кто? ССУ. Бомбил кто? Как кто? Ну, Морпехи. Морпехи украинские, ты имеешь в виду. Оказывается, позволил. Да, да, да. А бомбил кто? Бомбили. Угу. Бомбили, выбивая их, Донецкая народная армия, Еще милиция, кто, еще кто? Выбивали их. Да. Ну и сами они тоже отстреливали. А Донецкая, Донецкая народная армия, армия, армия имеет там да, самолеты, Донецкая да? народная милиция. А, там милиция вас воевала, да? Там, да? А российская народная... армия не, не принимала участие в этом? А, нет, ты знаешь, я одно могу сказать. Mm -hmm. Ильича э, брали со стороны э, ага. Донецка, это были дзенеровские подразделения. А Скажи мне, бомб, бомбы падали на город ваш или нет? Не, они не отскакивали, они резиновые были. А, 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 кто, а кто, бы кто бомбы вот эти резиновые? Ну, я же я говорю. Кто это? А, Милиция это Донецкая, 8. да? Больше говорят, это хлопцы, девчата, я не знаю. Ну, вот это коллаборант, зрадник. Что-то мне вот за останем часу. Ну, он говорит, что три цеха только работают, а другие не работают, потому что дождь пошел.